Добрый день, друзья. Купил сегодня себе книжечку в книжном магазине. Я ее называю «Антимент». Откуда начинается полиция? То есть святая святых. Каждого полицейского, вы не все даже полицейские знают. Эти законы свои. Мне нравится тут пунктик. Такой сейчас вам покажу. Сейчас. Взаимодействие населения на засадах партнерства. Пункт 4. Оцінка рівня довіри населення до поліції проводиться незалежними соціологічними службами в порядку, визначеними Кабінетом міністрів України. Ну, рівень довіри до поліції ми всі знаємо, звісно. Сьогодні подивився відео на YouTube журналістки или юристки здання Знай. Вона говорить, що вона в ужасі, з цього закону про мобілізацію. Після 16-числа. говорит, я, я боюсь даже, что начнется даже. То есть полиция может задержать административный арест и доставить ТЦК. Будут в основном ловить тех, кто не состоит на воинском учете, как-то нарушил его. Ну, факт тот, что юрист или журналист, я, честно говоря, не знаю, кто она. YouTube канал знаю. Говорит, боится, что будет после 16 июля.